зависит, когда у меня только открыть Третье море. Сегодня постараюсь погромче быть, чтобы меня было слышно. Для начала вы должны включить 500 лавы, и потом мы должны пойти в кафе. Ну, не знаю, вы можете его еще раньше выполнить задание с для открытия третьего мира. Просто туда пойти, ё-моё, потерялся в третьем мире, в этом втором мире. И можете просто туда пойти, открыть так что вот смотрите, идем идем говорить, берете на задание в начале 50-х сил убить именно квенских пиратов. Сейчас я буду так, они где-то тут прям вроде бы ну, в общем, когда будете выполнять второе задание, там будет 7 пиратов. То есть 7 пиратов нужно будет убить. Потом вы их убили 50 штук. Идете к Барлиту, болтаете с ним опять. Он вам говорит, идти на дом Свена. И чтобы его открыть, вам понадобится любой легендарный любой. Не знаю, какой я использовал. Сейчас потише игру сделаю, чтобы меня нормально слышно, не как в первые моменты. Кто хочет посмотреть мое первое видео, в конце постараюсь вам оставить ссылочку на него. Вот, заходите сюда, говорите с Тревором, даете ему легендарный круг, идете сюда. Не знаю, Свен что делает. Нет, Свена нету. В общем, убиваете Свена. Потом уходите из его комнаты. Поднимаетесь, идите вот сюда. Скриньте, не знаю, сфоткайте. Главное запомнить мячик. Не знаю, что тут есть. Сундучок. Понятно, мне зависло. Ну-ка. Так, в общем, смотрите, берете эти буквы, они пропали что-то. Ну нет, не тут. Понял, вот эти запоминаете, скриньте, не знаю, что надо делать. Потом идете в королевство Розы, извините, голос, забыл, и поднимаемся вот сюда. И идем, короче, в Колизей. Сейчас я быстро. Ой, что это было? Ладно, все равно на записи этого не будет, я это уберу. И, короче, идем в Колизей. Так, потом идем сюда. Обращайте внимание, если какие-то звуки будут, я не знаю сам, что это. В общем, заходите сюда и прыгаете вот на эту, на вот эти конки, вводите код, у вас открывается Колизей. Ну, короче, вы освобождаете воинов. И вам дают еще все аксессуары, шлем воина. Позже вы идете сюда. И здесь будет Кинг, или я не помню, кто это. В общем, с ним говорите. Он вас тэпает к крепинге, вы его убиваете, и все. И вас тэпает, ну, получается, вроде бы анимация должна быть, и вас тэпает третьим. Ну что ж, всем спасибо за просмотр, всем пока-пока.